Ободрал я обшивку этой части дома. И смотрите, какой сюрприз появился. Оказывается, эта стена, она не цельная. И она сделана вот из таких кусков бревен. То есть, наверное, скорее всего, не хватило таких полноценных длинных 8-метровых бревен. Поэтому взяли и собрали сруб вот такими кусочками. Смотрите, этого я вообще не ожидал. Вот такой сруб здесь получился. Смотрите, кусочки, кусочки, кусочки.